Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео. За вашу невероятную и теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Что случится с вами на днях? Будем смотреть на 3-5 дней. Загадайте, пожалуйста, на себя и на то, что с вами случится. Да, задайте вопрос от своего имени и давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Стержись вот моими руками, пусть откроет мне то, что сейчас от нас скрыто, и то, о чем я желаю слышать и узнать. Так, мои хорошие, цыпочка у нас готова. Пожалуйста, не забывайте о том, что она общая. Чужого не берите, но и свое не пропускайте. Смотрите, вот здесь четко показано, что вы кого-то перестанете бояться. Бояться, опасаться, избегать, возможно. Кто-то как будто бы потеряет свою власть над вами, либо возможность на вас как-то воздействовать, либо запугивать. Не могу сказать, что конкретно произойдет, к сожалению, но вижу, что человека вы не боитесь, смотрите прямо в глаза, и человек перед вами как будто бы робеет. Да? Человек не понимает, что такое. Почему она перестала бояться, либо почему он больше меня не боится. Вот здесь показано, что ваша смелость творит чудеса. Вы не только перестанете бояться сами себе как урон наносить, так вы еще и человека на место поставите. То есть ушел страх, пришла решимость, пришла храбрость, вы смело смотрите в глаза, и человек уже там либо гадости не может говорить, либо делать не может гадости, и ведет себя гораздо поприличнее. То есть еще такая мысль, да, почему так долго боялась, да, почему так долго не могла посмотреть в глаза. Да, перестанете бояться, и смелость придет, и вообще вся картиночка, да, ваших взаимоотношений очень резко поменяется. Дальше, мои хорошие, здесь какое-то странное переплетение корней. Я так понимаю, что это родственные связи, сплетение родственных связей. И то ли ваши родственники вам проблемы создадут, то ли вы какие-то проблемы создаете своим родственникам. Здесь четко показано, что как-то решить невозможно, нужно только лишь договориться, либо возможно лишь только договориться. Мои хорошие родственники, они, конечно, разные. И да, все мы знаем, что родственников нужно любить где-то там издалека, но тем не менее, если ситуация сложная, не пытайтесь рубить, не пытайтесь распутывать, здесь нужно только лишь договариваться. Слишком сильно переплелись ваши общие интересы. Вот, невозможно разобраться, нужно договориться и как-то вот эту острую фазу обойти. Дальше. Вы в одну сторону, человек в другую сторону. С кем-то разойдутся ваши дороги, либо ваши интересы. Ну, если дороги разойдутся, то не страшно, да, походите, назад в исходную точку вернетесь. А вот если интересы расходятся, здесь уже может быть проблема. Разойтись во мнении, разойтись во вкусе, разойтись в интересе. Знаете, с одной стороны, конечно, будет жаль, но с другой стороны, ну, идти кому-то на уступки, либо делать вид, что вам интересно, когда прям совсем не интересно, это тоже неправильно. Да, разойдетесь, ну, значит, такая жизнь, да, значит, такая судьба. Вот, ни о чем особо не жалейте. И поверьте, что не делается, все делается к лучшему. Дальше, мои хорошие, здесь миссия по спасению мужчины. Именно вам выпадает эта миссия. Здесь мужчина, ему какая-то женщина глаза закрыла, и вот так руками закрыла, да, и он как будто бы идет, как в пропасть, да, движется, вот-вот и на краю пропасти окажется. И вот вам, и только вам под силу спасти этого мужчину. Может быть, как-то его предупредить, может быть, этой женщине по рукам дать, да, чтобы глаза ему не закрывала. Что-то такое будете отчаянное предпринимать, чтобы спасти мужчину. И здесь мужчине настолько плотно закрыли глаза, что он даже не подозревает, в какой серьезной опасности находится. И вот вы будете его спасать. Может быть, вы мама и будете спасать любимого сына от козней какой-то девицы. Может быть, вы любимая женщина,
а ваша соперница там пытается дурить, обманывать и толкать мужчину в пропасть. Может быть, это какие-то другие дела, обстоятельства, но вижу, что только вы можете спасти, и вижу ваш отчаянный шаг по спасению этого мужчины. То есть это ваша миссия, вы ее принимаете, вы от нее не отказываетесь. Вот, спасете, не спасете, не вижу, честно говорю, но я-то понимаю, что вы не тот человек, чтобы отступать, да, чтобы бросать на полпути. Миссию вы примете, это я точно вижу. Дальше, мои хорошие. Волны. Но волны такие мелкие, да, они небольшие. С левой стороны какие-то волнения, какие-то разговоры и какие-то ожидания больших проблем. Да, просто ожидания. Люди думают, о, будет плохо, будут проблемы. Самих проблем еще и в помине нет, но люди уже к ним готовятся. Да, мысленно, как физически, да, готовятся к каким-то проблемам. Здесь несколько волн. В левой стороне неожиданно, но опять же душещипательно, да, вы туда тоже с головой поринете. Вот, попусту потратите время, а потом сами себя будете ругать. Так и скажете, зачем я туда полезла, да, вообще не мои дела, не мои заботы. Вот, ну, потратите время, ну что поделаешь, бывает. Так, и еще человек пытается вскарабкаться на большую лошадь. Это, возможно, вы, возможно, кто-то из ваших близких. Лошадь настолько велика, настолько высока, что впору, я не знаю, там лестницу подставлять. Здесь несколько попыток оседлать эту лошадь. Несколько, это где-то штук 5-6. И штук 5-6 неудачных. Вплоть до того, что вы уже такая, все, с меня хватит, никаких лошадей, не хочу, не буду, не предлагайте. Прям психуете. Ну, конечно, если не получается и столько раз подряд, здесь нервная система ни у кого не выдержит. Но, тем не менее, крайняя попытка будет самая удачная. Лошадь – это работа, лошадь – это задача, это дело. Это что-то, что приносит вам деньги, успех, славу, результат, доход. Да? В общем, несколько попыток, и вы все равно не сдаетесь. Вас псих разбирает, но тем не менее вы эту лошадь оседлаете. Ну и также ваш близкий человек может рядом с вами там нервничать, психовать. Вы все это будете видеть, будете тоже очень переживать, но тем не менее все-таки оседлаете. Ну, либо близкий оседлает. Так, и еще кому-то подрезали крылья, но крылья новые растут. Вам кто-то подрезал крылья. Может быть, какая-то была мысль, идея, желание. А может быть, даже что-то касается эмоций. Вот как подрезали крылья. Но вижу, что новые отрастают. Медленно, но уверенно растут новые крылья. И вы так уже понимаете, что не настолько остро реагируете, не настолько болезненно воспринимаете. Какие-то, может быть, новые мысли рождаются в вашей голове. Но здесь как полегчает. Да? Вот прям понимаете, что вам легче и легче становится. День ото дня становится легче. Еще. Здесь вокруг вас мыши пляшут. Круг стали и пляшут вокруг вас. Мыши – это обман, это мошенничество. И это какие-то вот противоправные действия, ну, такого вредоносного характера, назовем так. Вы на этих мышей смотрите и не знаете, что с ними делать. А я вам так скажу. Вот самый лучший вариант – это обратиться в полицию. Мелкие шалости, мелкие проступки – там могут шумные соседи быть, да, вот они знают, что всем на работу, но они при этом шумят, как отчаянные, как будто бы последний день на земле живут. Это могут быть всякие хулиганские выходки, это могут быть всякие, знаете, там оскорбительные шутки. Вот. Идите в полицию, идите в правоохранительные органы. Вот поверьте, один раз ходите, больше эти мыши вокруг вас плясать не будут. Может, в принципе, плясать больше не будут. Будут по норкам прятаться. Не жалейте этих мышей, ведь они никого не жалеют. Это не один человек, это как несколько человек. Распоясались. Вот, они распоясались от безнаказанности, крышу снесло. Дальше, мои хорошие. Здесь такой у вас выбор нарисовался. Не очень. Вы смотрите на двух улиток и думаете, вот какую из них выбрать. Кто из них быстрее? Никто, они обе улитки. Тут какую ни выбери, все равно будет медленно. Здесь вам такое предложение, просто ничего не менять и набраться терпения и подождать. Попытка ускорить события может даже привести к тому, что события еще больше замедлятся, либо больше времени потратите. Пусть уже все идет своим чередом. И да, я вижу, что вы очень хотите ускорить, но в данных конкретных условиях это невозможно. Просто невозможно. Две улитки.
абсолютно одинаковые улитки, с одинаковой скоростью двигаются. Но только одна улитка уже знает, что делать, да, либо куда ей ползти. А вот вторую только лишь вам предстоит научить, рассказать, направление показать, да, еще больше времени потратите. Лучше ничего не меняйте, не предпринимайте, и пусть все идет, как идет. Так, кто-то вам дорогу путает. Причем путает намеренно. Вас как будто бы куда-то не хотят пускать. Либо человек пытается всеми правдами и неправдами вас около себя удержать. Здесь и выдумка, и какие-то, знаете, за уши притянутые факты, обстоятельства. Ну, в общем, вас будут, грубо говоря, уговаривать куда-то не идти, либо не ехать. Ну, либо запрещать. Вот. Дорога, в принципе, так себе не очень. Если поедете, особо ничего не выиграете. Но к этому человеку, который вас останавливает, присмотритесь. У одних отыграется, что человек действительно не желает с вами расставаться, может быть, даже ревнует вас очень сильно. А у других отыграется, что человек пытается вас удержать на одном месте, дабы вы случайно успеха не добились, да, чтобы вы этого человека там не подсидели, не опередили, не показали, насколько вы более способный, разумный, рассудительный и талантливый человек. Вот в таком ключе. Опять же, вы все разные. Кого-то муж будет не пускать, а кого-то на работе, например, не будут пускать там, по важному делу в командировку, либо на встречу с какими-нибудь там поставщиками, заказчиками. Ну, чтобы вы там случайно всех не удивили своими глубокими знаниями. Здесь именно конкретно нужно присмотреться к тому, кто вам путает дорогу. Этот человек не просто так это делает. Там есть причина. Причина очень серьезная. Так, женщина в каком-то большом таком пальто. В чем-то на таком большом. Эта женщина хочет, чтобы ей служили, чтобы на нее работали. Ну, такая, типа, знаете, барыня, да, пожаловала. Такое неприятное поведение, и к вам относится, как будто бы вы прислуга, как будто бы вы, там, не знаю, душу продали, да, как будто бы вы всю жизнь должны. Вот. Очень некрасивое поведение, попытка вас провоцировать на скандал, но вы держитесь и провокации эти все вот так мимо пропускаете. Не знаю, то ли она кого-то хочет в чем-то убедить, то ли хочет вас действительно довести до белого коленя, чтобы вы сорвались. Что-то она задумала. И вот это ее провокационное поведение, оно напускное. Вот. Держитесь, не станьте жертвой провокатора. Вот так я вам скажу. Хоть сложно вам будет сдержаться, но тем не менее. Держите себя в руках. Здесь какой-то мужчина постоянно думает о любви. Он ничем заниматься не может, он только о любви думает. Но тут не только интимная связь, есть действительно любовь, желание быть с любимым человеком рядом, так понимаю, с вами. И вот у него дела не идут, что-то не получается, потому что любви не хватает. Как будто бы он такой, знаете, от голода, от любовного голода голова кружится, да, ничем заниматься не могу. Девчонки, если ваш любимый человек действительно как-то себя ведет, ну, не очень, да, там у него в делах проблемы, возможно, следует ему больше уделить внимание именно в личном, да, то есть устроить ему романтический вечер со всеми вытекающими, может быть, там его поддержать как-то, там пообнимать, поцеловать, если обижены, то простите его, ну, сделайте одолжение, иначе он так может и работу потерять, и бизнес может прогореть. Но вот правда, ему вас очень не хватает, либо давно уже не было между вами там близких отношений, и он только об этом и думает, крышу рвет, понимаете, от нехватки вас. Ну, я думаю, что вы это и сами видите, даже без моей отсыпки, у него там все на лице написано. Если вдруг у вас там разногласия произошли из-за ревности, девчонки, он вам не изменял, это точно. Он только о вас думает, только вас в голове и в сердце содержит. Так, еще. Дальше. Здесь у нас человек с большим мешком, а вы показаны такой тонкой фигуркой, ну, голодной, холодной, может быть, с дефицитом. Да? И здесь другой человек с большим мешком с левой стороны двигается к вам, мешок вам несет. Но это может быть и помощь, материальная помощь, помощь, может быть, продуктами даже, да, родственники передадут, а может быть даже какие-то выплаты, надбавки, начисления, ну, потому что положено, да. Положено, вы действительно состоите в той категории граждан, которые должны получать. Вот, вы этого человека воспринимаете как этого ангела небесного, да? Человек пришел, принес, притащил
будете весьма счастливы, благодарны и довольны. Довольны, что вот такой большой мешок вы получаете. Может быть, какая-то помощь, может быть, действительно какие-то выплаты, может быть, это человек-почтальон, да, может быть, соцработник, а может быть, просто какой-то посыльный, да, который просто делает свою работу, курьер даже, не посыльный, курьер. Вот. Ну, смотрите на этого человека, как на ангела, думаете: Господи, как же долго я тебя ждала. Как хорошо, что ты пришел, либо пришла. Большой мешок получите. Смотрите, прям так показали, что много, туго набито в нем. А вы такая фигурочка тоненькая, да, как будто вы очень нуждаетесь. Ну, получите. С левой стороны, может быть, даже как-то без предупреждения это все произойдет. Либо для вас будет большим удивлением, что мешок настолько большой и тугой. Скажете: опачки, вот это да. А вот это нравится, вот это принимаю. Так, большой мост, на нем люди стоят. Люди на мосту. Но это встречи, важные встречи, и также могут быть важные знакомства. С левой стороны. То есть вы не ждете, вы не надеетесь, в принципе, не предполагаете, но судьба распорядится по-своему, встретить нужных людей, либо познакомиться с нужными людьми. Здесь где-то 2-3 человека, но тем не менее каждый из них вам по судьбе, либо каждый из них должен сыграть свою ключевую роль в вашей жизни. Возможно, в эти ближайшие дни, а возможно, на протяжении всей жизни. Да, эти люди вот однажды вошли и навсегда остались. Да, вы сможете всегда обратиться, всегда, может быть, какие-то проблемы обсудить, решить, либо помощь попросить. Ну вот в таком ключе информация. Женщина, арфа в руках, но она на ней не играет. Она просто ее в руках держит. Женщина, которая сладко врет о том, чего делать не умеет, либо о том, чего вовсе не знает. То есть, знаете, это какой-то муляж, наверное, да? То есть, может, арфа не настоящая, поэтому на ней вообще нельзя играть. Но она при этом ей кичится и говорит: вот, я такая, я вся музыкальная, я умею играть. Да я тут богиня музыки. Вот, женщина на вас сразу произведет негативное впечатление. Хотя, вот она что-то знает, либо у нее как выработанный метод, да, как производить впечатление. Не бойтесь ее проверить, не бойтесь ее спровоцировать. Ну, если арфу принесла, играй. Играй, либо расскажи, какие там ноты есть, да. То есть как-то вот вы должны ее вычислить, потому что она может все внимание, которое принадлежит вам, переключить на себя. На работе, в делах, в личном. Такая, знаете, вот соперница можно назвать, да? Соперница либо конкурентка, но которая врет, которая действительно выдает желаемое за действительное. Какое-то, знаете, даже мошенничество чем-то таким попахивает. И женщина сама какая-то не совсем настоящая, и арфа у нее какая-то игрушечная, либо муляж. Вот. Не бойтесь ее спровоцировать. А то она львиную долю внимания перетянет на себя. А то потом будете ревновать и жалеть, что упустили нужный момент. Так, с правой стороны. С правой стороны показывают вас, и вы за спиной ребенка прячете. Что-то свое будете защищать. У одних отыграется, что защищаете вы своих детей, а у других, возможно, свое дело, хобби, увлечение, что-то новое, чем вы недавно стали заниматься. Потому что дети — это всегда новое и любимое. И вот вы прям защищаете от кого-то либо от чего-то. Не просто вам будет это сделать, но вы с этим справитесь. Справитесь обязательно. Ну, может быть, у ребенка проблемы в школе, и вам придется идти там разбираться, защищать права своего ребенка. Может быть, там муж ревнует вас к тому, что вы каким-то делом занялись, да, какое-то хобби у вас появилось. И вы такая: не трожь, это моя отдушина, да. Я удовольствие получаю, когда я там вышиваю, либо вяжу, либо еще что-то делаю, рисую. Ничего, отстоите. А вот здесь вы с удивлением узнаете, что вас кто-то либо где-то ждет. И вы такая: ничего себе. Ах, если бы я раньше знала. Ну, тут как-то случайно это все случится, да, может быть, человек через кого-то приглашение передавал, может быть, контакты свои передавал, там хотел, чтобы вы связались. А вам не сказали, либо от вас это вовсе скрыли. И вы такая: вот это да. Будете еще с этим разбираться, виновных точно найдете.
Ну и будет приятно, что да, человек вас ждет, либо вас приглашает, вас видеть хочет. Да, такой приятный момент, приятное открытие. Летучая мышь прям под ногами у вас. Чего-то можете испугаться, ну либо кого-то можете испугаться. Страх на почве проблем с психикой, скорее всего, либо усталости и стресса. То есть увидите страшное там, где страшного вовсе нет. То есть если это человек, то человек вполне себе нормальный, объективный, адекватный, без всяких там злых умыслов. А вам почему-то покажется, что это чудовище какое-то, да, что человек там прямо страшный, агрессивный, и вообще нужно держаться подальше. И также, возможно, сами себя можете испугать, ну, не знаю, банально там в темноте, да, что-то покажется, что-то привидится. Но это отдыхать надо. Отдыхать, высыпаться желательно и посетить невролога, ну, если есть такая возможность. Мне почему-то кажется, что это переутомляемость и стресс, который вы постоянно испытываете и который, скорее всего, уже перешел в хроническую форму. И видеть ужас и страх там, где его нет. Знаете, как мерещится, чудится, вот в таком ключе. Мышь, она под ногами, она не настоящая, она не вредит, она всего лишь мираж. Да, она всего лишь как иллюзия такая, да. Да, собой нужно заниматься, здоровьем нужно заниматься. Так, ну и в самом венце очень эпичная картина. Здесь вы хотите на что-то острое сесть. Знаете, как будто бы на пику какую-то хотите сесть, острую. Причем вы не видите того, что она острая. Вы не видите, что это опасно. Вы не понимаете, что может быть очень больно, просто невероятно больно. Может быть, вас кто-то обманул, может быть, вы сами в заблуждениях находитесь. И здесь два ангела. Смотрите, один слева, другой, вернее, один слева, другой справа. И они вас, как в последний момент, от этой пики оттягивают. Он говорит, ну что ж ты делаешь? Да куда же ты пытаешься присесть? Это же остро, это же больно, это же может быть вавка, да? И вы в шоке перебываете. Здесь какие-то мистические события ворвутся в вашу жизнь. И, грубо говоря, вас к чему-то страшному, опасному, ненужному не пустят, не допустят, отведут, другим путем проведут. То есть, грубо говоря, какая-то ваша затея с треском провалится, в принципе не осуществится, потому что это опасно для вас. Здесь именно ангелы отводят, ваши дорогие, сильные, любящие, заботливые ангелы отведут от чего-то острого и неприятного. Значит, мои хорошие, сразу вы задумку ангелов не поймете, а вот когда поймете, вот тогда действительно начнет мурашить, потому что, да, действительно от беды отведут. Ну и слава Богу, пусть так и будет, и чтобы никто из вас в беду не попал. Мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.